Всем привет, с вами Вова Семин. Сегодня мы выехали в лес, на болото. И сегодня мы попробуем здесь разжечь костер. Сейчас ночь, туман и влажно, поэтому дрова будет разжечь не так легко. Нужно очистить место для костра. Положим палки параллельно друг другу. Сейчас мы будем делать приспособление для розжига огня, которое называется буратино. Для этого нам понадобится нож и палка. Буратино – это сухая палка, на которой мы делаем надрезы ножом. Вот они. Эти надрезы очень хорошо загораются. Поэтому лучше делать таких несколько. Снаружи палка мокрая, но обязательно должна быть сухой внутри. Так что надо будет содрать кору. Мы все-таки зажгли огонь, конечно, с трудностями, но зажгли. Пришлось не одной спичкой зажигать, а несколькими, чтобы сделать вот такой огонек. А потом мы на него подули, вот так вот. Теперь можно добавить маленькие мокрые веточки, они очень быстро высушатся и загорятся. Кладем так, чтобы получился шалаш. Щелкает, значит, что палочки мокрые. Мелкие палки обгорели, можно уже класть в более крупные толстые ветки. Тепло и очень-очень хорошо. Чтобы не было пожара, очень важно потушить костер. Мы прощаемся с нашим костром. Бутылка, наливаем. Шапка была. Все, готово. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик. Всем удачи, пока-пока.